Посторонние звуки, писк, скрежет в районе передних колес при вывороте руля или торможении на Nissan X-Trail e-Power. В чем причина? Какой диагноз? Да, пластина сдвинута. И в самом деле диск весь прозрачный, но вот уже идет вот эта черная полоса, и это не грязь. Это царапина, которая идет по всему кругу. Быть ее не должно. Черная полоса. Пластина уже сдвинута. Пластина прижимается к диску и начинается выработка. То есть она его царапает? Да. Между этой и этой частью зазор должен быть больше. Здесь зазор хороший, что даже вот проходит отвертка сверху. То есть с этой стороны тормозного диска зазор есть, а с этой стороны зазора нет.